Добрый вечер. Ну, все относительно, но привет. Все относительно, но привет. Да. Откуда будете? Характерная для России. Манера задавайте. Про что из России. Блин, ну просто, если интересно, то собеседника спросить, откуда? Сама постановка вопроса. Сама постановка вопроса. Обычно украинцы меня спрашивают, откуда вы? А россияне, как правило, да, ставят россияне, вопрос в форме «Откуда будет. Ага. Интересно. Я тоже я раньше уже обращал, обращал на это внимание. А, но а, сейчас, ну, заметил, сейчас что это заметил, заметил, что это присутствует. Ну, я не в том плане. Я, я имею в виду, с какого Гу города? Город Белгород. Голл город герой Белгород. Город герой Белгород. Я из города Кропивницкий это бывший кировоград? Это бывший кировоград. Да. да центральная украина ну хорошо ну хорошо а зовут вас как? а зовут вас как? Сергей откуда Сережа у вас такая манера вопросы? я не знаю о чем вы говорите я же сказал я, я же только что объяснил я я, если честно, не частый гость в рулетке, просто интересно с людьми пообщаться. Не, ну я, я не спорю, да, есть люди по ним в чат рулетки мы попадаем на адекватных, неадекватных, просто иногда хочется пообщаться с адекватными людьми и все. То есть понимание, воспринимание того, что происходит у нас между нашими странами. Все. Интересно, вы есть... услышать интересно это вы видите. Услышать, это видите? как я это вижу? Ну, я вижу, конечно, то, что происходит, это негативное. Ну, восприятие мое негативное. Потому что в любом аспекте война, это, это не очень хорошо. Это плохо? Мне это очень плохо. Потому что что с нашей стороны гибнут люди, что с вашей стороны гибнут люди. Амбиции каких-либо политиков это амбиции. Все. То есть, ну и сказать, кто, как мне говорят, вот вы в этой войне виноваты. Я говорю, нет, мы не виноваты обе стороны. Mm -hmm. Потому что мы этот конфликт начали между собой. Ну, согласен с вами. И сказать, кто больше, кто меньше, виноваты оба. 50 на 50. Как закончить? Как Сережа? закончить, Сережа? Ах ты ж. Ах ты ж. Но все равно тебя сделаю ведомым. Ты поесть зашел. Голодаешь. Да. Очень сильно голодаю. Что ты хотел? Ничего. Ну, просто мне кажется, не непри неприлично чуть -чуть. вести беседу с людьми и одновременно кушать. Может, с тобой не в ресторане вроде. А смотри, видимо, ты бомж. Смотри, mm -hmm. самые лучшие дела толковые по деньгам решаются в ресторане. Так может с тобой когда не едят, в ресторане. Пьют чай. Ну, может, с тобой не в ресторане. Ну так, ну, так за едой. Просто за не, едой. Не, не, Ладно, нет, так, да ну, если бы мы сидели за одним все, столом, друг. тогда да, я бы с тобой согласился. Так, сколько мне тебе нужно заплатить, чтобы, ну, типа, извиниться? Не надо. Мне, вот мне, на мне не, не надо ничего платить. Не, ну видишь, я это. Короче, я что-то там. Споткнулся. Вот, нет, побочит? мне достаточно, что ты понимаешь свою ошибку. Достаточно. А я думал, что тебе достаточно, что я ем, но этого как бы не все такого. Поел. Ну ты уже поел? Почему без шапки? Нет. Буду есть. Надо покушать. Шапку сейчас. Покушал и в Может, шапке. Покушал, в шапке. Зачем шапки, если по нам можно... Мама, мама, с окна тебе в детстве не кричала: сынок, ты поел, ты в шапке? Ты помнишь эти времена, боже мой. Ну, как? Понял, понял. Привет, как это, из детства. Ну, ну как ты думал? по нам типа, нормально. Нет. Зря сразу на себя начал примерять. Оно тебе лучше пойдет. Ну, ты ж лысый. Ну, черт. Да ладно, малое шучу. Конечно, а? конечно. конечно, конечно. Спасибо, друг. Ты очень нормально сказал. Почти. Так, что будем с тобой пить сегодня? Не, я пить не буду. Пока. Мне нельзя на службы. А, не себе. прям как собака? Да, Павлова. <свят> не надо было там без Павлова. ну с Павлом ничего. С Павлом тоже оригинальный. ничего. Оригинальный, оригинальный, да. Так обсуждай, что будем? Мне нельзя обсуждать, не неприемлемо. Чего это? И неудобно, и стыдно. Чего Ну, это? у меня достаточно, как-то прожил я, что не опускаться до такого. Это ваше дело, генеральское. Да, какое, ну, не преувеличивай мои э, достоинства. Да, нормальные достоинства. Да перестань ты, я вполне себе такой же... Под генералом... Я такой же служивая а. собака Павлова, как и многие другие. Слушай, если ты мне попался когда-то там после 90-х годов, мы с тобой таких дел надели. Купить только форму тебе надо было, и все. Ну и эту кепку. Кепка у меня, кепка, кепка у меня бы. есть, перестань, ты. Да. да нет, ну сейчас не те времена. Да ты уже опоздал. Да. Ну, сейчас не заработаешь. Ну, в смысле заработаешь, но на другом. А ты мошенник, да? Там хотя бы. Ну, мы бы смогли с тобой провернуть. Нет. Мы смогли... Ну, я вижу, еще раз говорю, ты забрал. мошенник, что ли? Нет. А что значит провернуть? Ну, провернули бы каких-то Провернули. Бы. Тех, я бы сказал, наворочили. Вот. Наворочили. Не так, нет, смотри. Мы бы, возможно, кого-то ограбили к некоторых людей, которые затеяли войну. И, ну, таких там, чтобы им хотя бы меньше денег было, на тот момент, когда они затеревают И подумали бы, блядь, ну, вроде бы немножко недостаток. Ну, может быть, не хватит, и остали. бы они и так вот. А ты не переоцениваешь наши возможности. Что это такое, Сань? Это вы переоцениваете свои возможности. А я-то что? Я не переоцениваю ваши возможности. Нет. Ты наши возможности не переоцениваешь. Нет ваши? наши с тобой. А, я думал ваши. А наши с тобой. Ну, с тобой не переоцениваю В те года нормально бы получилось. Mm -hmm. И ты бы заработал, я. А ты не ну, думаешь, правда, что мне, нуж... мне нужны, не нужны эти деньги? А я ж мало думаю. Я вообще к этому, ну, не при Тебе это, это не свойственно, думать. да? Не думать. Да, да, вот не вот А как бы, раз раз как бы мы с тобой дела вертели, если ты думать не любишь? Друг, ты бы утром проснулся бы. Ну, сделали бы дело, ты даже не понимал бы, что мы там где-то ходили, куда-то с кем-то разговаривали. Ты бы утром проснулся, у тебя уже деньги и ты в безопасности. Все. Ну, вот такое у нас дело. Ну, и много ты разговор. таких дел провернул. больше 0,000000, там несколько нулей, а потом единичка. Но единичку перечеркнуть нужно. Больше Это на или не вы? Не забудь. Похрен, все зачеркни. Я говорю, так чисто рассуждать. Mm -hmm. Ну, понял, ты же думать начал, поэтому ну, мало что. Да. Да, Мало что поговорили, получится. поговорили. А ты говоришь, а вот те, кто войну затеял, а это кто же? Друг, ты академии сильно давишь. Вот академик ты ума. Я уже говорю, с тобой можно было деньги зарабатывать. Так у меня, у меня у меня погребуха была такая академик в свое время. О, видишь, ну, блин, тогда другого бы еще круче нашли бы. Да, ты что. да. А сейчас то что. Мешает? А сейчас-то как... что мешает? Мы-то с тобой знаем, кто войну затеял. Ну, сейчас, сейчас этого не получится однозначно. Ну, типа, не беру. Нет. Весь попроще, все. Не. Давай расскажи Лишнего как. Давай него... расскажи как. Но ну, все равно же войну как-то заканчивать придется. Как ты это видишь? А я бы не, не говорил ничего тебе. Я войне мало понимаю. Ты сказал войне, войну, войну кто-то все... затеял, мы бы их обобрали. Ну что ты отказываешься? Уже начал, так давай дальше. Заткни. Я тебе еще раз говорю, вот ты трезвый, смотри, я тебя точно не обманул. Если бы до войны, мы бы с тобой дело провернули. Ты сказал, мы бы а обобрали если... тех, кто эту войну затеял. Вот и хочу узнать, да, кто. Да, смотри. Хочу, мы бы, до хочу войны же узнать, обобрали... может быть, я их сейчас обберу. За... Ты не дослушал уже. Ну, мне нужна идея, дела. понимаешь? Смотри. Плодотворная дебютная идея мне нужна. Товарищи, и братья по шахматам. Привет, моей лекции плодотворная дебютная идея. Что такое, братья, дебют? И что, что такое, товарищи, товарищи, идея? Что такое? Дебют, братья, это квази уно фантазия Ну, это всем понятно. А что такое, товарищи, идея? Идея, товарищи, это человеческая мысль, облеченная в логическую шахматную форму. Даже с ничтожными силами можно овладеть всей тоской все зависит от каждого индивидуума в отдельности. Одни из вас играют хорошо, другие играют плохо. И никакие лекции не изменят этого соотношения сил. Если каждый из вас, братья, ежедневно, ежечасно, ежеминутно не будет тренироваться в шашке. Все, пойдем дальше. Ну, уже... мне я, понимаю, нужна я, идея, сюда. понимаешь? Смотри. Плодотворная дебютная идея мне нужна. Уже идеи нема, уже начали войну. Смотри сюда. Так обобрать-то, может, все-таки бы... еще можно? Не-не, нельзя, они уже попкнули, накрали как собаки. Я тебе так скажу Вася до войны мы бы немножко бы там хотя бы там отняли бы у них немножко. Так давай ну, сейчас отнимем. Выйди. Надо определить не могу. круг, так сказать, не могу, этих вот не могу. особей, у которых надо отнять. По именам их назвать. Прям особей, да? Ну а как? Ну, как как люди? Людь, людьми тех, э, того, кто войну начал, нельзя людьми назвать. Особи Согласен. Разве люди могут начинать частично. войны? Только особи Частично согласен, частично, конечно, не согласен. Возрази, ну, в чем не согласие? Не хочу сейчас философии разводить. Так давай, Если давай вместе, давай понимает, вместе сейчас подпадать. работаем ну, мы... Если ты сам этого не понимаешь, то подожди, если ты сам не понимаешь, что я тебе буду раскачивать, ну прикинь, я тебе не воткну в голову, тебе 60 лет, ты до сих пор этого не понял. Ну что я тебе воткнуть? Учиться никогда не поздно. Ну, ну не всем, наверное. Нет, ну, правило нормально, но не обязательно, что всем. Ну, не я в, согласен, это, это не всегда работает и не со всеми, но, и пота... и но пытаться же можно, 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 нужно пытаться. Ну, это может не получаться. Пока мы может быть, не тот вариант, чтобы пытаться. Ну, может, это, это же может не попытаться, получаться. Попытаться. Это может быть промах. Но, да. но пробовать же ж надо. Мо... Ну, надо, ну надо и пробуй. Ну, как бы. А, ну то, то есть ты не хочешь, да, со мной в напарнике? Ну, Только не, что не предлагал, а теперь не, отказываешься. Не, не. Предлагал э, повтори, что я предлагал? В подельнике. А в подельнике. В подельнике. В каком году? Ну, до, до начала войны. Подожди, подожди. Все. Сейчас какой год? Ну, 24-й вроде пока еще. 24-й, да, скоро 25-й. Я, я тебя предлагал, когда это делать? До войны. До войны, так. Это тебе надо идти примерно на три буквы. Это получается в суд. То есть тебе прийти надо в суд будет на три буквы, да? Угу. И там подать документы, что такое-то, такое-то, например, там, дам-то поедай до 2014 -го года предлагал тебе там кого-то обокрасть. Да ну что это ты, что -то ты, ну я же не какой-то стукач, ну что не ты, так. перестань. Ты не стукач. Академик же. Ну же. ты из реформы. Oh. А, ну академик, блять, академик. Может вор сразу? <laughs> Давай, это академик кто такой Ну, какой, Уже... я Мы ну к какой я вор? Мы привыкли к этому. Ну какой я вор, ну что привыкли, это? Ну не вор. Не, не... Да, ну... да, Да, Сань, ты меня понял. Так, у нас. Ну давай, Кирилл, не хочешь, не хочешь, так сказать, не хочешь дел серьезных, дел мудрых. Не, ну, Сань, давай так. Я могу... Давай, смотри, договариваться всегда можно. Кирюха, я ж только за. Смотри, я смотрю, ты говоришь, там у тебя денег, там достаточно все. Я этого так не говорил. Не, приписывай, хочешь, не приписывай мне то что, эти, то, что я не говорил. Нет, не, ты так как-то намекнул, что мне как бы и не особо и надо. Правильно, там. но я же не сказал, что у меня много. Да. А сколько у тебя немного? Не ну, там Совсем. Бюджет. Заработная, зар, тупая заработная плата. Месячная, а какая? Месячная. месячная, менструальная, разная. Ну да, да, месячная какая. Ну, ну как? там месяц разный. У меня, у, меня, у меня зарплата маленькая, но хорошая. Короче, стес... не... да. стесняешься? Да. Все, друг, ты молодец. Зажигалку где-то потерял, не могу найти. Что делать? А ты за что чарился? А? Нету, нету. Вот это все, что есть. Нету, нету, все что Давай вот это. Не, не надо, не надо. Спасибо. За что чалился? За чай. За чай. За чай. Да за... вообще не чай. За чай, попросил. да. А передачи какие не любишь? Не надо. Передачи какие любишь? Ну мне нравится когда. Ну, одна из передач, я скажу. Смотри, мне нравится, когда стоит э, 10 машин, либо 12 э, багаж жопами повернуты, типа, там, 6 и там напротив друга, багажниками, и ты проходишь посередине и ищешь труп. Ну, типа, в одном, смотри, 12 машин, в одной лежит труп. И ты проходишь. Типа там нюхать, наверное, нельзя, не знаю. Да, нюхай, ну, нюхать, общем, нюхать нельзя. Понимать. Нюхать нельзя. Я смотрю, ты уже нанюхался сегодня. Да. Ладно, нюхай да, дальше. Передачи у тебя будут другие. Чай и сигареты. Спасибо, спасибо, друг. Давай. Ты крутой. Не сомневайся. Давай. Трэш. Ух, оцей набир из двух. наших наших это просто трэш.